Есть такая грязная работа — штамповать лицензии на убийство. Вчера так называемые депутаты Палаты представителей режима Лукашенко, назвать их представителями народа у нормального человека просто не повернется язык, пробили очередное законотворческое дно. Бешеный принтер так называемого законодателя выдал новую пачку законопроектов. И два из них могут шокировать даже тех, кто думал, что уже перестал удивляться дикости и варварству лукашизма. Первый законопроект об изменении Уголовного кодекса, в котором предлагается ввести смертную казнь за покушение на совершение актов терроризма. То есть прямым текстом предлагается убивать людей даже не за то, что они якобы сделали, но я в принципе противник смертной казни, а только за то, что они якобы собирались сделать. При этом авторы сами же признают, что общественное обсуждение этого нового законного способа убивать белорусов, якобы законного, даже не проводились. И правда, зачем убийцам нужно мнение или согласие жертв? Им нужно лишь разрешение и законное основание – лицензия на убийство. Чем же эти законодатели обосновывают свою жажду убивать? Тем, что якобы, цитирую, так называемые правоохранительные органы фиксируют значительное количество террористических устремлений в отношении критически важных и инфраструктурных объектов, транспортных, военных, энергетических. Они называют это защитой граждан Беларуси. По их мнению, смертная казнь за покушение на преступление, то есть речь идет о незавершенном преступлении, даже если само покушение имело место, это нормально, это правильно. Повторяю, смертная казнь за то, что не было доведено до конца и не принесло никому никакого вреда. Это по мере так называемых избранников адекватная мера, которая должна быть закреплена в законодательстве. В попытке обосновать эту откровенную дикость гражданин Андрейченко, так называемый председатель Палаты представителей режима Лукашенко, рассказывает нам о том, что некие деструктивные силы пытаются раскачать ситуацию в Беларуси и продолжают террористическую экстремистскую деятельность, направленную на гибель людей. Гражданин Андрейченко, может вам подсказать, где скрываются эти деструктивные силы? Могу прямо перечислить организации. Совет министров, Совбез, МИД, МВД, Министерство обороны, КГБ, ГУБОПИК, ОМОН, СОБР, Госпогранкомитет, АСАМ. Дальше продолжать? Или лучше пофамильно? Лукашенко, Головченко, Вольфович, Макей, Кубраков, Хренин, Тертель, Карпенков, Балаба, Быков, Лапок, Крючков. Но вы ведь и сами каждого из них знаете лично. Уверен, вам известно и количество белорусов, погибших от рук этих деструктивных сил за последние 28 лет, а также количество запущенных из Беларуси ракет в сторону Украины за последние 2 месяца. Или это не терроризм, или это что-то другое? Хорошо, тогда давайте посмотрим на глобальный индекс терроризма. Где в нем Беларусь? На последнем месте. 0 террористических инцидентов с 2012 года. Что ж, признаться, тут я бы и сам поспорил. Но режим Лукашенко пока еще не признали террористическим на международном уровне. При этом как минимум 26 официально признанных политзаключенных, которых в Беларуси сегодня 1168, проходят по разным частям статей о терроризме. Более 40 человек, якобы причастных к террористической деятельности, среди которых моя фамилия, находятся в списке КГБ. Так скажите мне, гражданин Андрейченко, как же так вышло, что официально терактов нет, а террористы есть? Но ведь вас это не волнует, правда? У бешеного принтера законодателя другая задача – обслуживать репрессивную машину и штамповать расстрельные статьи, особенно те, которые так легко фабриковать. За примерами ведь далеко ходить не надо. Белорусы прекрасно знают, как работают правоохранители. Что мешает какому-нибудь силовику даже не подбросить при обыске, а поискать в телефоне или на компьютере человека инструкцию по изготовлению взрывного устройства, например, а потом под угрозами и пытками получить признательное показания
о якобы планах совершить с его помощью теракт. Да ничего не мешает. Но режиму Лукашенко даже этого мало. Поэтому бешеный принтер законодателей хочет выдать силовикам еще одну лицензию на убийство белорусов. Так называемый законопроект по вопросам деятельности внутренних войск МВД. В соответствии с ним, цитата, «Военнослужащие внутренних войск наделяются правом на применение оружия в отношении лиц, участвующих в групповом или вооруженном нападении на войсковой, суточный наряд или караульное помещение, помещение дежурного подразделения, пытающихся незаконно проникнуть на территорию охраняемых объектов или скрыться после такой попытки. А внутренние войска полномочиями на применение боевой и специальной техники для пресечения массовых беспорядков и групповых нарушений общественного порядка, либо действий, направленных на разрушение или уничтожение имущества всех форм собственности». Цитата завершена. То есть вчерашние школьники, не имеющие никакой психологической подготовки, не обладающие навыками, позволяющими контролировать степень и тяжесть причиняемого вреда, получают возможность применять оружие и спецсредства по своему собственному усмотрению без каких-либо объективных критериев. Вслед за МВД и другими силовиками 12 тысячам военнослужащих внутренних войск больше не надо действовать в состоянии не до законов. Теперь они могут калечить и убивать вполне себе по закону, антигуманному и направленному лишь на подавление инакомыслия и удержание власти силой. Это 1937 год. Это последовательное нормативное установление военной диктатуры. Мы наблюдаем беспрецедентное расширение понятий экстремизм и терроризм, полное размытие границ применения силовиками оружия и спецсредств и одновременное освобождение их от ответственности за такое применение. Для граждан Беларуси это означает лишь одно. Любой человек в форме теперь в первую очередь представляет серьезную опасность для здоровья и жизни, чем предоставляет вам какую-то защиту. А любые, даже летальные действия силовика будут по закону обоснованы и оправданы судом. Но еще это значит, что режиму Лукашенко очень страшно. Он так и не отошел от испуга с лета 2020 года, а его все более одиозная политика, близкая к катастрофе финансовое состояние, его роль марионеточной оккупационной администрации Кремля и соучастника войны с Украиной вызывают лишь все большую ненависть белорусского народа. В 2022 году белорусы не просто не перестали сопротивляться. Белорусские партизаны устроили оккупантам настоящее сопротивление. Белорусские добровольцы сражаются на стороне украинцев, а в самой Беларуси нарастает протест и антивоенное движение. И это лишь дело времени, когда оно перерастет в национально-освободительное сначала движение, а потом восстание. И когда это случится, никакие законопроекты режим диктатора уже не спасут. Не спасут они ни самого Лукашенко, ни его позорных прихвостней, вроде Андрейченко.